Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят!